батька ты нам, не батька. Мой батька меня не бил. Мой батька семью лелеял и маму мою любил. Не называл меня отцою, соседей народом звал. С любовью свой дом устроил, и всех он в гости звал. За это я им гордился, любил и точно знал, что он меня не обидит, не будет в меня стрелять. Всегда меня он услышит, не станет меня унижать. Так что ты творишь с семьёю? Зачем ты льёшь кровь детей? Ты растерял уважение, любовь и доверие людей. Кричим мы тебе, услышно, и требуем, уходи. А мы с семьёю построим свой дом в уважении и в любви. Дом полный доверия и счастья, дом полный улыбок, любви. Наш дом Белоруссию зовется. И требуем, уходи!